Жестокость – неотъемлемая часть фермерской жизни. Я научилась зашивать открытые раны, стрелять из дробовика. Все это делали мои руки. Но душа от этого легче не становилась. Режиссер Ди Рис. Минуты не проходило без мысли о нем. Пока он был на фронте, я только и молилась за него. Там я был освободителем. Люди толпами выходили нас встречать. Мне иногда этого не хватает. Да, мне тоже. Ты сам твердил, что нам нужен свой кусок земли. Это единственный способ жить свободно. Я не хочу, чтобы ты на них работала. Я не на них работать буду. Я буду работать на нас. Я ушел воевать за Родину, вернулся, а Родина не изменилась. Не знаю, что тебе там позволяли, но теперь ты в Миссисипи. Парадная дверь не для тебя. Джейми на все смотрел по-другому. И когда его взгляд падал на меня, я переставала быть невидимой. Видел я, как ты вокруг него трешься. Это Генри тупоголовый ни черта не замечает, а меня не проведешь. Ты бы глаза раскрыл, братец. А то носишься со своей фермой и не видишь, что твоя собственная жена в петлю готова лезть. Они всю жизнь на этой земле пашут. Раньше я предпочитал мир войне. Это прошло. Эта земля никогда не будет принадлежать им. Тебе не обязательно уезжать. Я не могу остаться. Горбатиться до седьмого пота. Мы справимся. Потеют до крови. Истекают кровью до смерти. И умирают, цепляясь за скользкую коричневую грязь, которая всегда будет чужой. Кэрри Маллиган, Джейсон Кларк, Джейсон Митчелл и другие. Когда я думаю о ферме, перед глазами встает грязь. Даже сны там мне снились коричневые. Ферма Мадбаунд.